Здравствуйте, мои друзья! Смотрите, какая красота, эффект гала называется. У нас сегодня очень морозная погода, солнечная, и смотрите, как так вот солнце такая шарики. Ой, не знаю даже как описать это. Как здорово. Не знаю, на камера не передаст это. Воздух как искрится, как все горит, сияет, смотрите. Я поставил на максимальное качество, чтобы передать вам. Не знаю, увидите, не знаю, это ведет вас в это в удивление, в восхищение. Ну, я удивлен, глядя на это.